Шокирующий факт. Ты знаешь, на что Xiaomi бьет по карману Dyson? Новый фен от Xiaomi. Тот же турбопоток и ионизация, но цена в 10 раз меньше. Эта модель имеет умную терморегуляцию, 110 тысяч оборотов в минуту и магнитные насадки, как у конкурента. Но это еще не все. Фен увлажняет волосы, используя влагу из воздуха. Инновация, которой мы не ожидали. Цены от 3700 до 5000 рублей, в то время как Dyson стоит 40-50 тысяч. Это не просто аналог, это реальный конкурент. Xiaomi не просто удешевляет, они делают технологии доступными. А ты бы выбрал такой фен или все же важен бренд? Подписывайся на канал, тут мы говорим о фактах.